Положи хоть десницу. Вовка, скажи, сейчас тебя зацелуют, нахуй. На первой минуте, блядь, Женька вылазит с помойки, нахуй. Все, забирай, пошли, нахуй, все. Пошли погуляем хоть. Покажешь нам город, блядь. Я ж приезжий, мы не знаем, блядь. Давай. Давай. Как ты, мужик, блядь? Заебал, блядь. Все, нахуй. Все, брат родной, блядь. Никита Кожемяка, блядь, встал, нахуй. Брат, обними Женьку за это, нахуй. Он, блядь, мужики, нахуй. Мужики, нахуй. Блядь. Нормально, все, Женька, блядь, его нахуй списываем, его, блядь. Оставайся, нахуй, Женька, с ним, блядь, с братом с одним. С Лешим, нахуй, жить, нахуй. Брат, ну пойдешь, нет, гулять ты, блядь. Ты что, нахуй пойдешь? Пойдем. Ты что, в кофте пойдешь, что ли? Пойдем в кофте. Ну пошли, нахуй, правильно. Хуй. Брат, иди вот попаду выходить. Тебе похуй на голову. Ой, сейчас не нас. Такой ему похуй, ему, видишь, какой походка летящая. Летящий походка. Брат, ну что, насрал, что ли, штаны? Нет? Ну ладно, блядь. Ну все, ребята, блядь, идем гулять нахуй. Брат родной покажет нам свои места нахуй, да, брат родной? Ему похуй на всех, да, брат родной? Тебе вообще похуй, да, брат родной, на всех? Че говоришь? Здесь она такая штука, один раз живем. Да? И ты что решил сегодня прожить хорошо один раз? Ну, конечно, тёй. Брат родной, ты... Тебе все хорошо в жизни, скажи вот честно, да? Заебись? Хорошо. А, отлично? Конечно. Уеби ему, блядь. На, палку. Встань нахуй, скажи, брат родного, да, Жек? О, да, брат родного? Че, он хуел, что ли? Че? Ну, иди, Жек, не прикасайся ко мне, нахуй, ты. Не прикасайся к ней. Да? Пошли, брат родной. Мужи, а мужики, блядь, были сюда всю жизнь. Да. Брат родной, мой мужик, блядь, молодец, уважаю тебя. На тебе за это 100 рублей, братан. Ну, что, нахуй, блядь. На, братан, на тебе 100 рублей. На деньги-то, нет тебе? Конечно, нужно. Точно, блядь? Да? Подумай, блядь. Да. Ну ладно, блядь. Да, заебал, бери. Нахуй уберешь. Я просто мужика беру. Понял? Да. Пошли, братан, туда. Он же не бабу берет, а мужика, блядь, да, братан? Ты еще были меня, сука, ебнул. Да? Когда у тебя ебнул? Кто тебя ебнул, братан? А? На, бери, сука. Брат, он у тебя водку ебнет, нахуй. Не ебнет, пошли. Не ебнет? Подожди. Куда пойдем? Брат, родной, что ли, блядь? Блядь, ты заебал, нахуй, на сумку, блядь. Хули ты ржёшь, блядь? Я тоже ржу-то. Да. Да? Ты ржу, а не я. Ты что, козел? Козел ржу-то. Менты вот и ебуть есть. Брат, родной, наговорит сейчас на статью, нахуй. Полицейские его вытянут, пизды дадут ему. Тонкий широкий. Выше широкий. Парень. Не ёбну меня, дубни меня, нахуй. Надо ему только тоже. Мой выбью меня. Все у него нормально. Ты видишь, как у него сделано? На ногу. Вот так, на пятку. Большие, что ли, это было? Не, просто большие. Жека, блядь, нахуй. И, блядь, Лёшка, брата моего послушайте. Чего, брата, ну говори, нахуй? Все нормально. Что такое нормально, блядь? Ну-ка, блядь, кто жрет, как козлы? Женька! Брат. Брат родной, нахуй, жрет, как козел? А. Нет? Не, конечно, что. Ты не жрешь, как козел, брат родной? Никогда не было такого. Почему? Потому что нет он такого. Ну что, брат родной, как это, блядь, тебе мать? А? Опа. Опа, опачки, видите, я думаю, не может. Опа! Опа! Вот так вот. А ты красавчик! Давай все. А все, блядь, брат родной нахуй. Сразу видно, блядь. Насрал в штаны, блядь. Да, брат родной? Насрал, говорит, что? А что, говорит, что бы нет, да? Тепло зато. Дай им порога. Котяк нахуй. Тепло у тебя, блядь. А что, скажи, по ногам зато тепло, да? Ага. Брат родной. Да. Ничего. А пойдем все, до люка Рыжевского дойдем сейчас еще. Да. Пойдем вон нахуй, все это хуйни. А что ты, бульдогу пизды ты дашь, нет, брат родной? Я ему ебло набью нахуй. За что? Потому что он на хуйню гонит. Да? Да, да. Он хуйню гонит. Не, он правильно хуйню гонит, да? Он только хуйню гонит. Видите, он с поля. Ебаный. Он перепутал, что берегать все нахуй. Как тебя звать? Андрей. Меня Андрей зовут. Андрей, держи хуй бодрей, да? Друга. Ну, давай песню споем. Да, споем. Давай. Какую? А шли пушки и танки грохотали. Пехота шла. Чё?
А вдруг ты забыл эту песню? А я что, нормальная песня, что? Ну ты бой! А что, что с бульдогом-то сделаешь? Да я мог за что сделать. Ты же боксер. Брат, родной, а ты это, мастер спорта по карате или боксер? Да ты че, могу башку сеси, нахуй. Сразу что ли? А что? А ты больше. Это средний, да хуя! А ты больше это, груши-то не бьешь? Не любить. Будешь? Конечно. Надо бить их всегда. Почему? Что нужно? Нужно? Да. Бля, брат, ты такой убийца, нахуй, тебя, блядь, опасно сука в город выпускать, да? Маньяк, нахуй, дикий. Маньяк дикий? Сука, Танька, выебешь, блядь, что-то ненароком, блядь. Нет? Всегда выебешь. Всегда выебешь. Танька охуела от такого предложения. Я еще так никто грубо не предлагал. Вообще, такой грубо творчество. А, брат. А хули, брат, родной-то? Покрасивее, попиздите, да, брат, родной? Что такое грустный, братан? Что случилось у тебя в жизни? Что грустный сегодня? Ну, грустно бывает, что в жизни бывает, что? Все. Грустно? Конечно. Почему? Жизнь такая. Грустная, да? Конечно. Брат, родной, а ты кем был, блядь, до того, как бомжевать стал? А? Кем я был? Человеком был всегда. Че? Брат, родной, давно бомжуешь, нет? Давно. Сколько? 10 лет. 10 лет? Брат, родной, давайте закодируем. Пошли, пошли к Вовке, скажу. Пойдем. Пошли мы. Брат, родной, давайте закодируем. Надо закодироваться, это все равно. Давай закодируем тебя. Ну. Че, ну, будешь? Конечно, буду. Сука, он все, конечно, был пиздобол, блядь. Брат, родной, пиздун, блядь, собеседник, да. Yeah. Ну сейчас пошли сразу же в больницу, сейчас я закодирую тебя сразу, да? Ну конечно, что. Ну все, пошли сейчас в больницу, ребят. Сейчас пойдем брата родного, закодируем нахуй. И на цепь его поставим, будет охранять нахуй. Как собака, он, видите, он лохматый такой. Так вот не сможешь спать, где спит. Ну что, брат родной, нахуй? Как у тебя дела-то, нахуй? Иди ты нахуй, скажи, да, отсюда? Лезешь в сумке. Вот сука, какой. Демон, скажи, ебаный. Демон, ебаный. Нихуя человека, блядь. Ну так, сука, хуй. Я с слуга дьявола ехал сюда. А? Такая хуета. Да. Не надо ничего, не трогай меня. Да, скажи, волчара нахуй, да? Да. Вот и все, нахуй, правильно, брат, на кладбище зайду еще. На кладбище тебя отправлю, нахуй, скажи, да? А? Будешь уебываться. Ну так, брат, нахуй. Ну че, нахуй, да, блядь. Это, блядь. Губернатор был, нахуй, ёпты. А? Ушел, нахуй, сердце у него хуйнуло сразу, сука. Ладно, понял тебя, блядь. Да че это? Дурак, да. Честно, у меня становится нахуй. Че? Пил каждый день, ёпты. Охуеть можно, сука. Нет, мне прием покажи. Дело не в деньгах. А. Он просто охуел конь. Вообще нахуй. Почему, почему он туда брат? Не расскажи. А просто хочет ловиться там. Сверху он. Блять! Охуел что? Жека, ты не писал к нему нахуй посуду. Пошли, брат, ну. Джон, ты че это? Джон, кровавое яйцо, скажи нахуй. Пошли потихоньку. Да? Блять, да. Скажи ты. Бля, Джон... я падаю уже нахуй. Иди там нахуй, скажи, давай падай там в другом месте, да, братан? Ну что, брат, давай рассказывай про губернатора, Женька тебя перебил. Че там губернатор? Ты че охуевший такой? А потому что он, блин, его сердце остановился здесь нахуй. А из этого он охуевший? Ну почему не охуевший? Охуевший? Он нормальный, блядь, чалится, чё? Чалится? Так он же умер, говоришь, блядь. Ты тебя купаешь, брат, родной? Умер ли он живой, нахуй? Он его давно захоронит, и чё это? Ну, он нормальный мужик-то был? Да нет, конечно, блядь. А не охуевший конь? Это не он? Или он охуевший конь? Они, блядь, всякие бывают, чё? Всякие охуевшие кони бывают? Ха-ха, они всякие бывают. Брат, родной, вот тебе Татьяна нравится, нет? А нормально, чё? Нормально, да? Не охуевший конь он? Скажи, без пива пойдет, да? Со спиртом нормально залезет. Вообще прелесть. Да? Любовь у брата просто рискнула. Все, за гномиком пойдет, сейчас в психушку нахуй по ходу дела. Давай. Смотри, ребята, танк Т-34 пошел. Похуй, похуй. Опа, опа, ребята. Брату родному ничего не страшно нахуй. Видите, опа. У него, благо у него штанишки длинные, да, брат родной? У него штанишки длинные, видите? Он обувь не морает. Это Женька, блядь, Танька за жопу щупает там. Брат родной, не торопись, все, за жопу.
Как у тебя дела, братан? Да потихоньку. Да? Охуевший, да? Скорее иди нахуй, Женя, на все, да? Ты просто нахуй бензин. У него что, я не понимаю, у тебя, знаешь, что с лицом? У тебя оно обморожено, что ли? Ну, что, не у меня как бы жизнь будет? Да, мне кажется, да. Матери не давно уже нет, все. Так у меня тоже что-то, потому что у меня мать есть. У меня никогда не было. Нет, никого. Брат. У меня тоже никого нет. Брат, я всегда тебя уважаю, блядь. Ты почему так сделал? Ты будь здоров, тут всегда. Да? Здоровья тебе нахуй, да? Брат, где это? Видишь, у него почему сапоги-то чистые, видишь, он? Да. У него сапоги-то чистые, а видишь, потому что синички-то у него большущие. Ряд такого бабая встретишь нахуй, испугаешься ночью, блядь. Брат, ты уйми его. Брат. Гномик два. Уйми его. Да что я его сама? Я тебе водку не дам, уебешь, водку не дам тебе. Подумай. Да ничего не надо. А уебешь Женьке, два пузыря дам. За два, за три там даже. Все, Жека побежал нахуй, на ноги стал бежать нахуй. Сегодня, ребята, блядь, все бомжи встретим нахуй. Женька отпиздит нахуй. За пузырь водки будет бить его, Женька, нахуй. Уеби его, блядь. Нет, нахуй. Брат, родной, водка у меня, нахуй, смотри. Тычка, ты что не пьешь? Я попиваю, да? Паха боится. Паха боится, что ли? А? Ничего не боится, что-то ебнуться. Спасибо, спасибо, братан. Ну кто нахуй, блядь, заебал. А? Брат. Ругай мне-то, сегодня никто не ругается. Нахуй, блядь. Два друга, хуй да подпруга. Братан, что ты насрал, блядь? Ну нахуй, ты чё? Все, по яички пощупаем. Смотри, братан, опять танк. 34, похуй. Ты ему похуй. Опа. Эй, блядь, не утонет брат родной нахуй, да, брат родной? Да. О, брат родного, ухо даже видно. Брат родной, покажи ухо. О, видите, ухо у него есть, ухо видно. Пошли, пошли дальше. Пошли, блядь, ебал, блядь. Понял? Ха. Молодец, брат родной, красавец нахуй. Ты что меня трогаешь, да? Че, эти баба, что ли, скажи, меня трогать, да? Че, я знаю, да, уебашься нахуй. Ну, скажи, уебу сейчас нахуй. Да, братан? А зачем? Правильно. Как? Я говорю, так мне идет. Встань, брат родной. Брат родной, въеби ему бутылкой нахуй, заебал он, брат родной. А Саня, брат родной, заебал бы деньги. Что ты заебался, брат родной, да, братан? А Джона где-то. Достал, блядь, сука. Это не Джона, а, блядь, а кровавое яйцо, нахуй, одно слово, да? Да, не говори. Пошли сюда, брат родной. Рыжий, там... Че, говоришь? Осязаемая, осязаемая, за меня. Неосязаемая, осязаемая, да? Да. Брат родной. Спасибо, брат родной. Не бойся нахуй никого. Заебал, блядь. Нахуй. А, иди, блядь, да. Ну, сюда, сюда пошли. Да сюда. Подожди, ты ебаный в рот. Потихоньку найти, что это? Ему потихоньку найти, правильно, брат родной? Ну. Нехуй торопиться, блядь, скажи, да? Куда мы торопимся? На группу? Залежимся. Интернет почти включи, нахуй, ты че ебнулся совсем нахуй? Че, правильно? Красавчик, брат. Я думаю, че, не знаешь, только не въебашит сразу нахуй. Все только не въебашит. Да. Давай, покурить будет. Конечно, буду, че ты. Выпить хочешь, брат? Да ну кого, я конечно. Тоже курить хочу. Тоже хочешь курить? А у тебя есть сигарет? А у тебя, я же не взяла. Ну, нихуя, блядь. Да не на. Так кидай. Все, ну, там несколько пачечек взяла и сигареточку, молодец. Покурим еще, да, брат родной, он скажет. Курить будешь? Брат родной, хоть будешь? Хорошо, будет. Зажигалка есть? Птички где-то будут. Дай поцелуй. Чиркни писька, бичка, вот тебе и будет спичка. Поцелуй. Поцелуй Женьку в губы. Брат родной, целую. Сучка, блядь. Не хочешь целовать? Не хочешь Женьку целовать? А что, спички нужны? Спички нужны, чтобы поцеловать? Да. Да? Ладно, сука, падла, блядь. Не, сегодня сходи. Да, скажи, я не целую мужиков после первого свидания, да? Да. На, скажи, получше познакомиться с тобой. Да. Не бульдога, не лыжа. Брат родной тут есть, блядь. Женька, блядь, два бомжа, блядь. Андрюшка. Андрюшка, Андрюшка. Нет, Андрей. Андрей.
блин, зажигалку найди. Бля, взял бы, чиркнул спичка в яичко. Вот, бля, была бы спичка. Вы так его и таскали тогда, да? Брат, родной. Волчара, да? Как высота волос, у меня уже ничего не осталось. Бери сумку, пошли, брат. Пошли нахуй, до рыжего, брат. Нет, надо тебя, это машинка стрельная. Да? Нет, пошли. Пошли нахуй. Да? Позови меня, бля. Позови меня с собой, нахуй, брат, родной. Да, брат, родной, танк, нахуй. Пух, пух. Шлеп, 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 шлеп. Ребята, мы не курим, вам не советуем. Это не курят. Курить это плохо. И выпить плохо. Так что не пейте, нахуй. Да, брат, родной? Навсегда. Пить навсегда? Да, брат, родной, блядь, неправильная пропаганда, нахуй. Нахуй, он сейчас сядет, водочки его попьет. Давай. Хуй, нахуй. У тебя же здесь пока. Не, у него он поставил сюда. Ну достань, достань ему пузырек. Достань ему пузырек. Привет. Где? У тебя? У меня вот здесь достань пузырек. А? О, у него есть, блядь, брат родной, нахуй. О, блядь, да нихуя. Давай, брат родной, за здоровье, нахуй, за Таньку на обновку. Блин, ну? Ты че ебался, жена? Скажи, охуевшая рожа, да, брат родной? Скажи, ебучая. У тебя колечко еще, смотрю, да? Ну, колечко. Кольцо. Танишка хочет отжать у брата родного кольцо, блядь. Присмотрела золотое колечко. Какое-то же. Что, серебряное? Серебряное, просто потерял. Что, вкусно, брат родной? Пашки дай. Не, брат родной, я на работе не пью. Танька не хочет после брата пить. Она просто, видите, ребят, стесняется. Она только это... Пошел ты нахуй, блядь. Заткнись, скажи, ебало, да? Рось. Рось, никогда. Его не угася! А, понял, бля. Не нужно. Надо ему расчесаться и хвостик сделать. Да? Ну вот то, что да. Как у боксера нахуй какой-нибудь. Да? Сука, брат родной, поскольку. Не залага, блядь. Вьеби. Тихо, потому что не вни попади. Сука, брат родной. Я сам не залагаю, чё? Жалко собрать. Женька, да брат родной нахуй. Да и Танька еще выпивается. Да я на кочу. Бедлагу. На какие? Брат, он тоже выпить хочет. Устал уже. Опа, опа. Вот такой, поди, вот такой, прям. А у него остальные большие, так ему похуй, да? На вырос взял. Вот, посмотри, они сейчас вот так закроют все. Он будет босиком. Брат родной ногой. На вырос взял штаны, да? Пешком. Пешком, но не босиком, но. Да. Да. Пошли. Нихуя, больше волосы у меня на голове. У него, блядь, больше, чем у Женьки, нахуй. В носу волос. А, блядь, два брата родных, нахуй. Два алкоголика, тунеядца, блядь. Братан, блядь, как дела у тебя, нахуй? Мы найдем, нахуй. Всех найдем? Всех найдем, да. Ты заебал. Брат, ну что психуешь, блядь? Ты как Будулай, блядь. А он есть Будулай? Ну, он похож, да? Будулай вернулся, нахуй, да? Возвращение Будлая на ОРТ, нахуй. Что здесь? Ничего мне не хочется. Я дома. Будлай? Видишь, даже люди тебя узнают. Будлай кричат. Будлай! А годы все летели нахуй. Да, а мне похуй, я буду лаять, да? Ой, Андрюха, блядь. Бабу-то хочешь, нет, Андрей? Да, хули бабу, блядь. А мужика? Женька, мне в сумке пиздит водку у тебя, брат родной. Он сейчас воткнуть хочет, брат родной. Ой, извращенец, нахуй. Иди, скажи нахуй отсюда. Спокойно. Пошли, брат родной, туда. Ой, ребята, вот такая ходьба у нас, блядь. Идти, ребята, вот... Тупая. Да. Пол километра идти, а идем уже, блядь, полчаса, нахуй. Брат родной не торопится никогда, нахуй. Да, брат родной? Ничего торопится, да. Вот, сука, Женька, блядь, заебал, нахуй. Да? Что? Че он, говорит, доебывается до тебя, да? Пошли, брат родной, сюда. Иди. Брат. Че, где? Что? Надо подрезать хоть. Брат родной, пошли сюда. Пошли, братан. Пойдем. Будлай.
Сука, будулай, блядь, точно будулай нахуй. Будулай, возвращай, вернулся, да? Заебал ты меня, блядь. Ты что, вообще не пускай? А? Да? Пошел ты нахуй туда, блядь. А? Шум. Все, ребят, брат родной нас ведет нахуй. Будувай, не встанем, будувай нахуй. А? Как придется нахуй? Хуй нахуй, как придется нахуй? Правильно, брат. Ты хуев, что ли, стал, блядь? Ебанов, ты теперь хуев. Нет, ты это уеби, что ли, блядь? Ебу. Меня, что ли? Ты что просто потом? Потом? Да. Чё, могу зарезать. Зарезать можешь, что ли? Не особо подхожи. Возьми меня. Брат. Брат. Чё? Возьми меня в свой дом. Пошли, брат, пошли. Блин, блин, блин. Пошли, давай, брат. Брат, туда пошли. Ты что, брат, где был, где Вовка живешь? Туда? Ишь. Так тебе все сказано, да? Братан родной, нахуй. Похуй ему на все, нахуй, да, братан? Что такое грустный, брат? Братан, что за грустный? Пошли вам Вовка, который там живет. Потихоньку, ты что? Живешь потихонечку? Брат родной, иди сюда. Тихо, машину. Не поцарапай, брат родной, машину. А то поцарапаешь, блядь. Брат родной, блядь, хоть погуляй. Ох ты нахуй, брат ты, брат родной, пошли. Везде говно, блядь, сегодня, блядь. Вся серия в говне, о, блядь, здесь, ну. Брат родной везде серит, паскудник. Ну что ты, братан? Все нормально у тебя? Конечно. Бульдога ты отпиздишь? Да я его ебал. За что ты его убьешь-то хоть? Косяки порит. Косяки? Нихуя себе, блядь. На всю бошку? Ну что, ребята, делаем ставки, рыжий здесь, нет? Вовка! Вовка! Рыжий! Рыжий! Они, походу, дело потекли, ребят, видите, у них там прокладки, нахуй, они с дедом текут, нахуй. Да, брат родной? Да, блин. Пошли нахуй, блядь. На. Шопку на. Заебал, блядь. А, пей. Ну ушел уже, тебе, сука. Ну. Хуй плет, ебаный. Пиво нахуй, блядь. Вовка! Пиво и тут, и сюда. Да пробей там нахуй, пусть вода всю нахуй. Чего? Я победил, может, там близ нахуй, сука. Хуй помимо нахуй. Ну-ка ты залезь. Давай, туда, может он спит? Я тебе про что рассказываю нахуй? Он спит, ты глянь там, я заебал, блядь. Глянь, может спит, блядь, глянь. Чё-то я хоть чуть-чуть. Ты охуел, что я в чистом носке? Глянь. Он вылез нахуй, да нужен нахуй. Если бы буду, только говорит, брат родной. Ты, блядь, заебал, блядь. Да нету никого там нахуй. Вдруг он там, давай затолкивай Женькиева. Отсыкай, блядь. Ты погоре идешь, а с ним, блядь. Ты глянь, блядь, я заебался, но... Давай. И он, наоборот, не туда, блядь, а туда. Ты ебался совсем, мам.
Ты поебал уже получишь нахуй, да? Ну. Да не нахуй мне, че ебнуться нахуй. Хуй не дует меня, че дует. Братан, красавчик, хуй не дует. Ай, молодец. Да, иди нахуй скажи, да? А не нахуй. А если на тебя? Все. А не нахуй не ебнуться. Братан, кто победил? Че обижаешь, брат, родного нахуй? Пошли вы нахуй, да, блядь. Братан, куда пошел-то? Давай постоим, что ты, постой, попьем. А? Давай пошел-то. Бурлай, не уходи никуда, иди посади, присядь. Бурлай есть, Бурлай. Бурлай, присаживайся, брат, уходи. Женька, он полез. Давай сюда, нахуй. Ёбаный рот, как рот, нахуй, сюда, нахуй. Братан родной, блядь, как скажут, нахуй, как отрежут, нахуй, давай, да. Залезь, нахуй, посмотри на них, блядь, бледей там, сука, ты че? Бледей. Смотри, блядь. Иди нахуй, ты брат родному прикасался. Ладно, давай. Ты полез, дурак, что ли, хуй занимаешься. Брат родной, блядь. Скажите, да? Давай. Виби, братану. А ты там в гостях был? Был сюда. Был сюда? Ничего. Залез, посмотри на них, блядь. Там они чуют, не мертвые. Давай. Сейчас посту и полезу, блядь. Пока. Что, не делай? Да не знаю, ничего, дошку, блядь. Брат родной, ну. Все нормально у тебя? Пойди похоньку. Пойдем дальше погуляем ты. Да погуляемся. Пошли, бери сумку свою. Ну, плохо. Плохо? Пьяный, думаешь? А, что, брат родной? Да ебну, нахуй, все. А ты что, кружку-то тоже с собой? Да, он, ничего, у него две, две кружки. Волкодав, блядь. Волкодав, что будет, ну, давай, кружка какая чистая. Какая чистая кружка. Ну, блядь, там, опа, с камушками. Что, блядь, иди нахуй, сидишь, блядь, прямо тут, блядь. Тут будет все слышно, блядь. Дай ему. Дай Танька, он выпьет. Дай ему. Танька, он дай выпьет. Это ты Женьке предлагаешь? Да. Дай ему. Да. Да. Пиво. Все, братан, нахуй. Пошли дальше, братан. Пошли. Пиво-то забирай хоть. Пьем. У тебя рюкзак, у тебя раньше рюкзаки были, сейчас нет рюкзаков, братан. Верни ему кружку-то. Так ты, у тебя сейчас пиво-то прольется. Да. Брат, одну кружку-то возьми. Кружку-то свою возьми. Ой. Выбил все, блядь. Пошел ты нахуй, заебал, блядь. Охуел. А. Ну посол хоть, это все нормально, что. Да. Пошли, брат, одну нахуй. Пошли. Опа. Все, пиво. Пошли в город хуй погуляем, блядь. Гуля. Ну, а что, блядь? Брат, ты же гулять хочешь, блядь, он, видишь, мы... Живые или мертвые? Живые или мертвые? Да. Мертвые души, нахуй, да? Да. Ну, блядь. Где? Хуй плет. А? Рыжий-то где? А я хую, че ты, блядь, с ними бегаешь, что ли? Я пошел нахуй, блядь, заебал он, блядь. Вообще, может, все на стопике. Да? На супина занимался, да. Поцелуй меня, блядь. А ты, брат, родной, со супина, говоришь, пешком пошел, да? Я ходил. А? Где он, блядь, скажи, появился здесь? Да? Танюшка, ну-ка не кашляй. Ну что, брат, Бурлай, блядь. Да, Бурлай? Ну чем занимаешься-то по жизни? Ну а чем занимаешься? Боксом вчера занимался, чем боксом? Нет. Боксом? Конечно. А что, карате уже не занимаешься? Ну, можно землю занять сразу, 3 секунды. Я же не метр, ебаный. Что ты? Я же не метр. Ты что же делаешь, блядь, паскуда? Отрезвляет. Отрезвляет, значит, сюда. Так на шагу самому уже отрезвляет. Опа, брат, хопа, с ноги на ногу. Тихо. Сука, блядь. Брат, родной, блядь, у него снега ступ. Брызговики, блин. Ага. Сука. Играет. Брат. Ну. Что? Нормально. А, заебал, бля. А? Все, брат, развел? Конечно, подразвел. Да. Ой, а сюда подразвели. Сюда ты зверишь? Конечно. Ты не в шарсе сам.
Хорошо. Я говорю, ничего, ласка, что душа, что ли, был? Пошли нахуй сюда, блядь. Ну. Заебали. Иди нахуй сюда, да? Женя. О, блин. Викинг. Ты стал же викингом здесь. Прям викингом стал. Пошел ты, блядь.